Доброе время суток! Приветствую вас на своем канале «1000 народных рецептов здоровья». Сегодня я вам расскажу о полезных свойствах граната. Его плоды довольно вкусные и обладают полезными свойствами. Однако, как оказалось, не только сочная мякоть, но и кожура этого фрукта имеет большое количество лекарственных и чудодейственных особенностей. Для заготовки корок плоды нужно тщательно вымыть и хорошо протереть полотенцем. Достать из граната семена. Белую часть, которая находится внутри, необходимо удалить, она не несет никакой ценности. После этого корки нарезают на мелкие кусочки, разлаживают тонким слоем и просушивают. Как только корки высохнут, на это может уйти около недели. Их надо положить в банку и накрыть плотно крышкой, чтобы на них не попадала влага. Коронку, хвостик от граната, применять не стоит. И в любое время из высушенных корок можно сделать знаменитый гранатовый порошок, который является основой для многих лечебных рецептов. Корки гранатов подавляют развитие различных вредных микробов в организме и являются отличным противовоспалительным средством. Корки граната вполне можно добавлять в чай, и такой напиток отлично успокаивает нервную систему. Помимо этого, их можно использовать при колите, малярии и многочисленных простудных заболеваниях. Также корки граната помогут излечиться от поноса и выгнать из организма глистов. Как же приготовить лечебный отвар из гранатовых корок? Для этого надо 10 грамм сухих корок граната залить стаканом воды, довести до кипения, но не дать закипеть. Затем накрываем крышкой и настаиваем полчаса. Этот отвар универсальный, им можно лечить различные болезни, но дозы приема для разных заболеваний отличаются. Как принимать надо при язве желудка, язве кишечника, воспалительного процесса в толстой кишке и дисбактериозе. Принимать настой при таких заболеваниях надо 4 раза в день по 25 мл за полчаса до еды. Раньше, чем через полчаса, есть нельзя, так как средство не успеет оказать должной помощи. 4-й прием настоя должен быть на ночь, перед сном. Принимать водный гранатовый раствор не каждый день недели, а через день, то есть в дни недели 1-го дня, 3-го дня, 5-го и 7-го настой пить, а в дни 2-го дня, 4-го дня и 6-го дня недели не пить настой, а отдыхать от лечения. Курс лечения 1 неделя, но по желанию через неделю можно лечение повторить. В процессе лечения водный настой не процеживать, а настаивание продолжается. Сущность лечения состоит в том, что во всем желудочно-кишечном тракте постоянно подавляются все болезнетворные бактерии, а здоровые бактерии не подавляются. Этим же водным раствором можно лечить резаные и колотые раны. На рану накладывается бинт, смоченный настоем гранатовых корок. Этот бинт постоянно поддерживается влажной до заживления раны. Если прокипятить гранатовые корки в вине, то это снадобье избавит вас от глистов. Гранатовым отваром можно полоскать рот для уничтожения микробов и бактерий. Также отвар лечит десна и останавливает кровоточивость. Для лечения почек, ушей, глаз нужно приготовить такой отвар. Сухую кору граната измельчаем, чтобы получить 2 столовые ложки порошка. Заливаем стаканом кипятка 250 мл и кипятим еще полчаса на водяной бане. Затем раствор процедить. И доливаем воды до начального уровня, чтобы стало опять 250 мл.
и принимаем по 50 мл перед едой. За день надо выпить стакан отвара. Гранатовый настой из кожуры облегчит и излечит хронический кашель. Для этого надо заварить кожуру как чай до окрашивания воды в розовый цвет. Пить надо такой отвар маленькими порциями, теплым и с медом. В день выпивать надо стакан настоя. Кому информация моя была интересна, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем крепкого здоровья!